городе звучит набатный колокол, частые тревожные удары. Этим звоном колокол, который расположен в арке над Пятницкими воротами, предупреждает жителей города и посада о грозящей опасности, будь то пожар или нападение врага. Оглянитесь вокруг. Виден ли где-нибудь столб дыма? Нет? Значит, колокол говорит нам о том, что враг стремится напасть на город. Надо срочно бежать к воротам и закрыть их. Бегите скорее, враг на подходе. Увидимся у ворот.